Я расскажу сегодня, как самостоятельно, без помощи мастеров, построить в своей квартире вот такой замечательный арт-объект. Дизайн и функциональность зависит от вкуса и вашего предпочтения. Для этого камина я выбрала топку эко-камина. Она работает на эко-топливе по принципу зажигалки Зиппо. Ни гари, ни дыма, а пламя настоящее. Материал нержавейка. Высота пламя и его количество регулируется. Сейчас я вам покажу. Вот таким образом регулируется. Стоит он самый дешевый 5000 рублей. Но я его не рекламирую, это часть моего камина. В каминную группу входит сам камин и две колонны его обрамляющие. Нам понадобятся шлакоблоки в количестве 15 штук. 15 штук это для боковых стенок камина и 2 колонны. Размер пеноблоков 7-8 сантиметров толщиной на 30 на 60 и 3 блока побольше толщиной 10 сантиметров также на 30 на 60 это основание камина. Если решите делать не эко-камин, а электрический, тогда третий блок нам не понадобится, только 2 блока для основания. Пять блоков составляют боковины. Я их поставила по 2 и еще нарастила, чтобы было повыше. Вы можете тоже регулировать высоту, и может понадобиться не 5, а 4, если поменьше. Через каждые 2 блока, то есть на стене мы делаем полуколонну, блоки ставятся друг на друга, крепятся на ротбанд или плиточный клей, и через каждые 2 блока я крепила их к стене на уголки, на всякий случай. Итак, когда основа уже будет готова, мы думаем, как его облицевать. В принципе, можно весь камин облицевать камнем, можно использовать лепнину, кому как нравится. Как сделать камень, я вам покажу без помощи каких-либо форм. Мы его с вами сделаем. Мне вот очень понравилось использовать лепнину. Я купила полуколонну 2,5 метра и распилила ее на 3 части. Вот они у меня по бокам и наверху. Могу ошибаться в названиях, вот, и купила 2 вот эти капители. Я не сказала, что блоки мне обошлись 1000 рублей все, и лепнина 1800, плюс вот верхний узор, он у меня лежал уже давно, поэтому не могу сказать его цену. На этом можно как бы остановиться, можно без этого верхнего узора или вообще облицевать только камнем. В качестве столешницы я использовала столешницу сосновую для стола, купленную в Аби. Распилила ее пополам, чуть со смещением. Нижняя часть у меня слегка больше верхней. Для того, чтобы туда уместилась какая-то аппаратура, аксессуары для телевизора, мышка, клавиатура и так далее. Сами понимаете, что столешницу можно сделать и каменную, и толстую деревянную, и подоконник использовать под столешницу, кому как будет удобнее. Между полочками, вот полочки у меня стоят на распиленных резных ножках. Можно туда было положить просто бруски. Что найдете у себя. И затем все покрасим акриловой краской в белый цвет. Можно опять же слегка подстарить, подтонировать. Это опять же на ваш вкус. Теперь
посчитаем. Блоки 1000 рублей, топка 5000 рублей, столешница 600 рублей, гипс 700 рублей. Ну а теперь самое интересное. Начинаем делать камень.